Если мы хотим терять по 100 тысяч людей, тогда инновации не нужны. Я не сторонник мобилизации, я сторонник интеллектуальной войны. FPV-дрон может сохранить жизнь нашему военному. Добрый день. Сегодня пойдет речь о том, что надо делать уже сегодня. Время танков, конницы, там, мотоциклов, бронетранспортеров прошло. Сегодня управляемый снаряд самый лучший. Это Дрон. Снимал я тему социального дрона: о том, что люди делают эти дроны и что им надо давать бронь, чтобы их не отправлять на фронт. Люди, которые участвуют в этих программах, должны быть освобождены от армии. Они гораздо больше пользы приносят. Комментаторы писали: на кухне невозможно из изготавливать дроны, потому что невозможно их протестировать, особенно с весом. Но для этого и существует сообщество. Лучше всего, Алексей профессионально на эту тему расскажет. Такої проблеми і таке питання, яке ви підняли щодо того, що дрони зроблені руками на кухні не придатні до того, щоб працювати на фронті. Це питання абсолютно вирішене і таке формулювання не зовсім коректне. Чому? Коли дрон збирається на кухні, по-перше, він збирається за детальними відеоінструкціями. Після того, як за цими інструкціями було зібрано дрон, є чек-ліст перевірок. Людина перед тим, як передати, має перевірити перше, друге, п'яте, десяте. Після того, як дрон приїхав, у нас є декілька етапів перевірки, налаштувань дрона, збірки і так далі. По-перше, ми перевіряємо статично, проводимо статичне тестування, дивимось раму, дивимось пайку, дивимось комплектуючі, які туди увійшли, і так далі. Після цього а, все це йде або на доналаштування, або на докрутку. А, доперевіряється абсолютно кожен гвинтик, який затягнутий в раму, а, кожен мотор, а, все, що в ньому є. Після цього відбувається динамічне тестування, тобто ми виходимо в поле і абсолютно кожен дрон тестується з вагою, без ваги, на дальність, на висоту. все необходимые тесты. Все преимущества у тех, кто делает на кухне, нет риска попадания баллистики так. со стороны России. Ну, не будешь же так по каждой пятиэтажке лопить где большое количество собирают. У вас сейчас на сегодняшний момент сколько людей участвует в социальной Ох, дроне? тысяч людей. Желающих уже десятки тысяч. У различных сообществ По 6-8 по тисяч тих, хто їх пає. Головна проблема, то що держава не закупають в такому об'ємі э, завчасті для дронів. І друга проблема це те, що вони не отримують бронь на мобілізацію. Виходить так, що люди, які доєднуються після замовлення комплектуючих, мають очікувати місяць-півтора, поки ці комплектуючі приїдуть. І ось це логістичне питання, нас відмежує від того, щоб передати на фронт на півтора місяці. Якби у нас в Україні був склад комплектуючих, в который человек может пойти и купить или взять комплект, пойти его собрать, мы сегодня уже передали набагато гораздо дронів. дроны. FPV-дрон может сохранить жизнь нашему военному. Все инновации сохраняют жизнь. Сахарки, которые предупреждают о дронах. Если мы хотим мясные штурмы, как у россиян, терять по 100 тысяч людей, тогда инновации не нужны. Если мы хотим как можно меньше терять людей, ну, тогда надо быстро реализовывать все эти проекты. Я не сторонник мобилизации, я сторонник интеллектуальной войны. Со стороны Украины работают профессионалы, а со стороны россиян работает мясо. Вот что выиграет? Мясо, количество, их большое количество денег или все-таки профессионалы? Что вот, ну, современное... Это маленький склад. Здесь я вижу две-три сотни дронов и в коробках там готовые. Вчера я попросил заснять, как отправляются дроны, кому, как. Вы вчера сколько отправили? Близко 300 дронов отправили. Не стали меня ждать, говорят, война войной. А мои съемки отдельно. Мы приняли решение, что все-таки важно, чтобы дроны потрапляли на фронт військовым, якомога швидше. швидше. За весь час нашої роботи ми випустили тисячу FPV-пілотів та приблизно п'ять тисяч пілотів аеророзвідки. Вони завжди працюють в командах, тому FPV без аеророзвідки не працюють. Вони працюють спільно в команді. Для простого обивателя вот легкий кумулятивний снаряд може вести? Е, е, е снаряды и по пів килограмма. Зазвичай використовувание. Но танк порядка... ты не поразишь пол килограмма. Э, да. Зазвичай використовувают півтора килограмма. Килок, полтора килограмма, килограмма, но семерка полтора килограмма тоже понимаю, да? да. Но десятка до трех, до трех килограмм и может. Трех, Если ты попадаешь в люк семеркой, то можно и танк поразить. Но семер... десятка может поразить и сбоку, и с... если нет активной брони. Пушка, гаубица за 17 миллионов евро немецкая. По лазеру определяет, откуда стрельнули и стреляет в ответ. 7 тысяч долларов выстрел. И ты не попадешь. Ветер, влажный, все играет роль. А дрон попадает. Даже если ты успел сняться с места и переехал, выстрелил и переехал, то оператор дрона тебя догонит. Дрон стоит около 10-11 тысяч. Семерка. По-моему, десятка стоит где-то около 12-13 да, да. тысяч. Ну, здесь 15, да? 15, ближе к 15. Администрации городов, власти тоже прошу, присоединяйтесь. Не надо денег. Просто купите запчасти. Есть возможность, выведем на конкретных поставщиков в Китае, в Европе. Перечислите, получите запчасти, разошлете. На кухне эти ребята спаяют. Протестуем их, подготовим до боевого использования. За предназначением мы используем в захисте. Каждый такой дрон может уничтожить танк. Сколько в ЧСМЕРУ последний вот это, то, что вы отправляли, сколько целей было поражено? Мы отправляли в 16 целей 16 целей было вражено. Каждая цель, цель может стоить 5-8 миллионов долларов. Местным властям на каждой территории надо включиться. Чуть-чуть выделить бюджета. Самим в руки деньги не давать. Вы не доверяете, не давайте деньги в руки. Дайте запчасти, ребята просто соберут. Простые ребята, их десятки тысяч на кухне отчитаются. Здесь не может быть коррупции. Нельзя по кухне, по каждой пройти и собрать со всех по 10 долларов. Это ребята, которые просто волонтеры, которые это делают бесплатно. Ребята, мы, у нас все возможности есть. По дронам помогаю очень сильно, потому что понимаю, что за ними будущее.